Доброе утро! Обычный воскресный день. Сегодня хочу вам показать, чем я занимаюсь в воскресенье, какие у меня дела. На сегодня я наметила пожарить рыбу, пожарить котлеты, немножко убрать. Я сейчас меняю летние вещи на зимние у себя в шкафу, в гардеробе меняю местами для быстрого доступа. На завтрак я пожарила себе яичницу, так как я ем без хлеба, поэтому я желток с белком перемешиваю, чтобы не было жидким. Бекончик положила, вот сейчас я хочу еще сырком присыпать. Рассыпала немножко. Так, и кофе со сливками. Фарш у меня уже готов. Здесь добавлены все, и овощи, и яйца. И положила размораживать рыбу. Рыба у меня толстолобик. Ну а на гарнир, наверное, я сделаю макароны или рис. Еще не придумала. Да, и хочу салат, огурцы, помидоры и заправить майонезом. Жарю я котлеты на растительном масле. Иногда могу на топленом сливочном. Ну, большей части на растительном. Котлеты формирую я мокрыми руками. Очень-очень редко в панировке обваливаю. Ну, тоже как-то так давно делаю. И так жарю. Когда котлеты я пожарю, чтобы они были сочными, оставались сочными, иногда делаю вот так. Добавляю лук. Так, сюда же добавим лавровый лист. На дно сковородочки или сотейника наливаю немножко воды. Можно даже подсолить чуть-чуть, потому что мы воду добавили не соленую. Так. Поперчить, добавить любимые специи, которые вам больше нравятся. У меня черный молотый перец. Можно чеснок добавить и зелень потом в конце. Накрываю крышкой и ставлю на медленный огонь тушить. Котлетки будут сочные, мягкие, вкусные. Ну что, вот такой простенький обед готов. Можно украсить петрушечкой по желанию, если хотите. Такой простой обедик. Да, на гарнир я сделала рис с овощами. И салат из огурцов, помидоров заправила я майонезом. Приятного вам аппетита! Я крашу камин. Вот такой у меня камин. Сделан из гипсокартона. Вот так вот сейчас опущу, вам покажу. Сейчас я хочу его покрасить белой краской, а потом придумаю какой-нибудь другой дизайн. Даже не знаю. Хочу столешницу, или как это называется, покрыть его. Может быть, даже искусственным камнем. Потом какие-нибудь кирпичики сделать вот здесь вот по этому полукругу. Вверху хочу повесить фотографии в рамочках. Ну вот как-то так. Сегодня я занимаюсь камином.
Такой он получается белый. И добавим что-нибудь интересное. Сюда еще мы такую из искусственного камня хочу или столешницу, не знаю, как это называется, столешница, да, или как правильно сказать. Так будет беленький. Одним камином дело не закончилось. Я покрасила еще и табуретки. Right there on top of the moon, we could sit and do nothing. I wish we were bold. Right there on top of the moon, we could sit and do nothing.